Всем привет, с вами снова канал Ната Монстр И сегодня мы с вами поговорим о русалках Вы хотите, наверное, стать русалкой У вас было это в мыслях Ну, я вам помогу Конечно, я еще первый раз пробовал Так, во-первых, нам понадобится вот такой вот листочек Я уже написала все на нем Синяя водичка Как его сделать? Просто берем краску, кисточку, махаем все, мак, мак. Вот макаем и воду макаем. У нас получается синяя вода. Так, вообще, я нарисовала так, какими были русалки. Нарисовала. Потому что не оценивайте строго. Так, заметьте, какие у них были. Вот именно вот такие. То есть у них был шел вот так. Чик-чик-чик. Плавники у них были. И именно у них были роги. И зубы очень острые. И еще нос сейчас я им... О, просто монстр. Вот такой у нас. Они... У некоторых зубы вот эти. Впереди острые, а и сзади острые. Боже, как же они глотали рыб, я не представляю. Ну ладно, вот что я написала. Я хочу стать русалкой. Сила воды. То есть вы можете из четырех сил выбрать одну. Сила огня, сила воздуха и сила воды. Я выбрала силу воды. Хвост, цвет. Я выбрала золотой цвет, низ. То есть э, вот эти кончики, они у меня будут красного цвета. Потому что мне кажется, сочетается красный и золотым. Так, дальше что я написала? Золотой, низ красный. А потом вот такой черт чертой отделила. Вот так еще. И написала, дорогая фея логия, прошу вас исполнить мое желание стать русалкой. Смотрите, какой я восклицательный знак поставила в виде, в, в виде хвоста. И нарисовала фею логию. Во-первых, сзади у нее крылышки, э, у нее волосы кудрявые. Можно ей даже рисовать корону. Тут какие-то морские. Питатель. <реклама> вот так. У меня получилось. и а, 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 очень вкусно. В конце я написала, а, пожалуйста, ягоды. То есть, пожалуйста, исполните мои желания. Но-но-но, как вкусно. Потом сворачиваю это все. Очень маленький кусочек. да а, все вкусно очень. Спасибо, Настя. Так, очень маленький А. Вот в такой. И бросаю банку с водой. Конечно же, воду нужно сейчас есть. Нужно мало воды. Примерно вот столько. Если вода к здоровнему... Сейчас. Там у нее просто у той девочки, которая снимала, было очень мало воды. Даже, блин, сейчас даже много сделала. Вот. Вот так. Если вода к здоровнему утру пропадет, то тогда, значит, вы стали русалкой. Феология исполнила ваше желание. Очень вкусно. Ну что, а с вами, была, с вами был канал Ната Монстр. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте пальчики вверх, если вам понравилось. А если нет, ставьте пальчики вниз. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Всем пока. И удачных, и удачных зимних каникул. Пока!